Дорогие друзья, я приветствую вас из Финляндии. Благодарю всех за интерес к моему каналу. Особое спасибо за лайки, комментарии. И, конечно, отдельное спасибо моим постоянным зрителям за поддержку. Спасибо, друзья! Сегодня я расскажу, о чем говорят СМИ в Финляндии. Кому интересно, пожалуйста, проходите, присаживайтесь, устраивайтесь поудобней. Начнем с хорошей новости. Старшее поколение в Европе чувствует себя отлично и живет себе в удовольствие. Цифры говорят сами за себя. В Европе фиксируется рост числа ЗППП, то есть заболеваний, передающихся половым путем среди пожилых людей. В Великобритании число диагнозов среди граждан старше 65 лет выросло почти втрое за последние 10 лет. Во Франции, Дании, Германии схожая тенденция. По данным ВОЗ, треть всех случаев сифилиса в Евросоюзе приходится теперь на возраст 45+. Ученые объясняют это просто. Пожилые люди живут дольше, развиваются препараты типа Виагры, и социальные нормы меняются. Но знание о сексуальном здоровье часто остается там же, где и юношеские полюции, где-то в прошлом веке. Пенсионеры почему-то не знают о безопасном сексе или, может быть, просто экономят на презервативах. К сожалению, у нас нет точных цифр, у меня нет точных цифр по Финляндии, сколько именно пенсионеров заболели ЗППП. Но кое-что интересное все-таки нашлось. С 2022 года количество случаев сифилиса взлетело. В 2024 году более 55% случаев – это пациенты, родившиеся за границей. 58% заражений произошли в Финляндии. Гонорея. С 2022 года взрывной рост. 74% заболевших родились в Финляндии, и 81% подхватили трипер в родных пенатах в Финляндии. В 2024 году в Финляндии было зафиксировано 226 новых случаев заражения ВИЧ. Количество случаев резко выросло в 2022 году. В 2023 и 2024 годах число заражений пошло на небольшое снижение, но все же оставалось значительно выше, чем в предыдущие годы. Снижение наблюдается только по хламидиозу. В связи с вышесказанным призываю всех пенсионеров пользоваться презервативами и не грузить систему здравоохранения своими любовными похождениями. Будьте бдительны и осторожны. Вторая новость тоже касается пенсионеров. Может быть, и не очень хорошая, но дающая надежду. Правительство готовит бюджет на будущий год, и грядут очередные урезания. Министр социального обеспечения Финляндии Санни Гран-Ларсонен уже обратилась к пенсионно-социальному ведомству Кела с просьбой подготовить предложение по сокращению мер социальной защиты. Экономисты предупреждают, легких вариантов экономии больше не осталось. Профессор Туомас Кошинен из Финского государственного центра исследований экономики ВАТ отмечает, до сих пор правительство почти не трогало пенсионеров. Но если сокращения должны быть справедливыми, то логично, что следующими окажутся именно они. Тарму Валконен из Института исследований бизнеса Финляндии добавляет, молодые пенсионеры в Финляндии сегодня живут в среднем лучше, чем работающие люди. Поэтому возможен вариант сохранить базовые пенсии, но временно урезать трудовые. Ага, временно. Всем известно, что нет ничего более постоянного, чем временное. Так что временно – это значит навсегда. Имхо. Я так считаю. Однако оба эксперта признают, пенсии остаются политическим табу. Тронуть пенсионеров – значит потерять голоса самых активных избирателей. Поэтому, скорее всего, правительство снова вернется к тем, кого уже и так отшкурили. Время от времени в дискуссиях всплывает и другой вариант. Платить детские пособия только малообеспеченным. Сегодня на детские пособия уходит около 1,5 миллиарда евро в год. Идея ограничить выплаты только малообеспеченным могла бы дать объективно ощутимую экономию.
Но тогда возникает риск создания новых ловушек. Родителям может быть невыгодно работать, чтобы не потерять пособие. Косвенный предлагает другой путь. Сделать детское пособие частично облагаемым налогом. Тогда оно останется для всех, но в большей мере вернется через налоги от богатых семей. Альтернативой может стать сокращение пособия по уходу за ребенком на дому. Исследование показывает, в нынешнем виде оно сдерживает карьеру матерей и не всегда полезно детям. Поэтому именно сокращение пособия по уходу за ребенком на дому могло бы дать и экономию, и социальный эффект. Но в любом случае будущие решения будут болезненными. Пенсионеры и семьи с детьми – это группы, которых политики традиционно опасаются трогать. Однако именно на них указывают эксперты теперь как на возможные новые цели для экономии. Пока правительство готовит новые сокращения, можем посмотреть на достигнутые в результате предыдущих действий правительства. Правительство в главе Петтери Орпо Кокомус с апреля 2024 года отменило так называемый безопасный приработок суояоса в пособиях по безработице. Раньше безработный имел право зарабатывать до 300 евро в месяц без уменьшения пособия. Реформу готовили в 2023 году, исходя из оптимистичных прогнозов. К 2025 году правительство ожидало рост экономики и нехватку рабочей силы. Впрочем, нехватка рабочей силы – это песня вечная, я ее помню еще с 90-х годов. Всегда крик «Нехватка рабочей силы вот-вот грядет». В общем, правительство решило, что безопасный приработок – это демотиватор для безработных, и отменило ее. Крупнейшая финская газета Helsingin Sanomat в своей редакционной статье резко раскритиковала правительство за реформу пособий по безработице. По мнению газеты, кабинет решил больно ударить палкой по армии безработных, рассчитывая сэкономить 250 миллионов евро и создать 20 тысяч новых рабочих мест. Но все пошло иначе. Экономика в Финляндии в 2024-2025 годах оставалась слабой. Для полностью безработных эта реформа обернулась настоящим ударом. Опрос кассы по безработице ЮТК показал, у 18% снизился объем подработки. У 16% она исчезла полностью. Лишь 8% нашли постоянную работу, и только у каждого 10-го из них это было связано с отменой права на безопасную подработку. Итого, отмена права на безопасную подработку подтолкнула к полному трудоустройству всего 0,8% безработных и частично занятых. Оппозиция, особенно левая, тут же атаковала правительство, называя реформу провалом. Для самой партии Кокомус это тоже болезненно, ведь ее старый принцип был, что работа должна быть всегда выгодна. Но вот теперь выходит наоборот. Работа стала менее выгодной для безработных. Helsingin Sanomat делает вывод. Реформы, которые бьют по обычным людям, не должны приниматься поспешно. Даже если финансы страны требуют жестких решений, в центре всегда должен оставаться человек. Редакционная статья газеты Helsingin Sanomat не осталась без внимания властей. Глава стратегического и исследовательского отдела Минфина Олли Кärkkäinen заявил, что в редакционной статье Helsingin Sanomat содержится вводящая в заблуждение информация. Факты, по его словам, таковы. В правительственном законопроекте не прогнозировалось 20 тысяч новых рабочих мест. Влияние на занятость оценивалось как минимальное. И экономический эффект для бюджета был рассчитан на уровне 56 миллионов евро, а не 250. Также Кärkkäinen подчеркнул, что Совет по законодательству вовсе не разнес проект, как утверждала газета. В своем заключении Совет, наоборот, отметил, что документ содержит качественную оценку воздействия на домохозяйство и госфинансы. Таким образом, Минфин фактически обвинил крупнейшую газету страны в распространении вводящей в заблуждение информации. Но, по сути, Минфин возразить ничего не смог. Пока политики спорят о цифрах и моделях расчета, в реальной жизни происходят процессы куда более болезненные.
По данным ТХЛ, в последние годы в Финляндии наблюдается тревожный рост числа младенцев и совсем маленьких детей, которых приходится устраивать в приемные семьи. Только в регионе Ванта и Керава с января по август этого года 10 малышей ждали приемную семью. Обычно долгосрочного размещения ищут дети младшего возраста и школьники, но в этом году особенно много младенцев. Социальные работники объясняют этот рост сочетанием нескольких факторов: экономическое давление на молодые семьи, проблемы психического здоровья, злоупотребления и зависимости, а также нехватка поддержки для родителей. В ряде случаев родители просто не справляются с жизненными трудностями, и тогда единственным выходом становится изъятие ребенка из семьи. Но есть и системный фактор. Сокращение и жесткая экономия в социальной сфере серьезно ударили по самым уязвимым. Сокращены программы поддержки семей, ранней профилактики и помощи на дому. И последствия этой политики уже видны. Растет число младенцев, нуждающихся в приемной семье. Только за прошлый год регион получил более 16 тысяч сообщений о неблагополучии детей. В большинстве случаев ситуацию удалось решить при помощи поддерживающих сервисов, таких как помощь на дому или консультации для родителей. Но когда ресурсов не хватает, дети оказываются в приемных семьях. Сегодня Ванта и Керава срочно ищут новые семьи, которые готовы принять ребенка в свою жизнь. Если кто-то из вас, зрителей, чувствует в себе силы и желание подарить дом ребенку, у вас есть шанс. Нужны не суперродители, а просто обычные взрослые, готовые дать детям безопасность и заботу. Получается парадоксальная картина. Молодые семьи и дети оказываются в кризисе. Иногда даже детей приходится передавать в приемные семьи. А пожилые люди наслаждаются беззаботно жизнью и тратят средства на комфорт, развлечения, досуг и даже рискованные похождения. В этой ситуации в обществе все чаще звучит резонный вопрос: а не стоит ли перераспределить ресурсы? Подрезать пенсии у пенсионеров, убрать пособия на детей у обеспеченных родителей и направить средства на поддержку действительно нуждающихся, на бедные семьи, которые без нашей помощи рискуют потерять своих малышей. Это предложение не всем нравится, но именно такие дебаты сегодня ведутся в Финляндии. Что скажете? Где деньги взять? Готовы поделиться? А если вы не согласны, сидите и не пидите. Ну и напоследок украинская беженка Ольга даст вам совет, как правильно обустроиться в Финляндии. Приятного всем просмотра. Кстати, я уезжаю в Европу, и некоторое время меня в эфире не будет. Не скучайте! Я наконец-то выползла из своего логова и хочу поделиться советом с теми, кто хочет приехать в Финляндию, либо уже тут находится, кто-то ищет работу. В общем, хочу вам дать один совет. Не работайте никогда в Финляндии. Ну, если это, может, хорошая работа, и вы там получили хороший контракт, который то есть не то чтобы долгосрочный, бессрочный контракт, и у вас хорошая ЗП, это не физическая тяжелая работа, работайте. Дай бог вам помощь, работайте. Но если как бы у вас вот этот контракт нулевой, еще какая-то херня, вообще не работайте. Потому что тут есть одна фишка такая важная, что если вы устроитесь на работу, с вас, то есть работающие люди, они мало того, что платят дохера налогов, так еще и их имеют во все просто. Если ты не работаешь, ты учишься там годами, столетиями, ты учишься, так и учись, никуда не устраивайся, будет все нормально, за тебя будут платить, все будет хорошо и все будет у тебя отлично. Но если ты пошел на работу, вот как я отработала, я, 3 года на тяжелой физической работе и уже начала там до обмороков доходить, то есть я уже как бы испугалась за свое здоровье, все дела, я уволилась, потому что здоровье это в первую очередь. И получается, потом с меня содрали 3 шкуры, и вот организация, да, которая здесь помогает всем, абсолютно всем, там это имеется в виду не только украинцам, да, финнам, всем, кто знает, да, то она меня кинула, как бы, да, я же не просто там жила здесь 3 года, я только приехала сюда в 22 году,
я сразу, сразу пошла работать. Вот. И как бы я работала, перерабатывала и по 10 дней подряд, как бы, ну, я довольно такой человек ответственный, все дела. Но когда я уже не смогла, то есть они меня сейчас кинули, и у меня там 100 евро на жизнь, это имеется в виду на еду, на расходы, там, корм кошки, да, там, интернет, ну, тут, короче, 100 евро на мою еду. Да, кто знает ситуацию, да, там, что у них есть правила, по которым там всем примерно одинаково, да, там, то нет. Те, кто работал, с вас пустят 3 шкуры. И это называется, там, естественный отбор, либо выжить из страны, я не знаю, как это называется. Собственно говоря, и поэтому я упала такую в депрессию за это время. Я думаю, зачем? Я столько времени посвятила, да, там, ничему, грубо говоря. Просто даже если кто скажет, что учи язык, это не имеет смысла. Это просто не имеет смысла. Ты будешь здесь пахать все равно как раб. Вот. А для тех, кто не работает, здесь шикарные условия. Как говорится, бухай и бухай. Ну, кто знает, тот поймет, да, о чем я говорю. Увидела одно видео у девушки, которая из Норвегии в Испанию переехала, и она говорит там, и не понимаю, почему такие цены за совдеп, да. Ну и, собственно говоря, в Финляндии тоже совдеп, и я тоже не понимаю, за что такие цены, а вообще на 100 евро реально прожить? Короче, да. Вот. Я давно хотела уехать, но не все так быстро. Были определенные трудности, которые меня здесь держали. Вот. Но наконец-то я говорю своему хозяину, вот скоро, что я съезжаю, и я собираюсь, короче, двигать куда-то, пока еще не знаю как и что, но куда-то нужно двигать. Вот. Куда-то нужно ехать, потому что это не имеет смысла. Все это не имеет смысла. Здесь только depression. Но если вы не работаете, то все будет супер-пупер. Поэтому и не работайте. Как-то так. Да, мне дошло до того уже, что я просто выхожу на улицу, я ненавижу все. Я просто, ну, как бы с одной стороны я благодарна, потому что с 22-го года, да, я приехала, начала сразу работать, я там все, чики-пуки, как бы все было хорошо. Но чем больше ты погружаешься в систему, и она тем больше тебя дрюкает. Просто дрюкает нереально. Особенно если видит, что ты стараешься и работаешь, она будет тебя дрюкать в 2 раза сильнее. Потому что я очень старалась, и на работе старалась, и, о господи, жук. Да, и на работе старалась, и чем больше я старалась, тем больше меня дрюкали. К сожалению, такая система, тот, кто знает, о чем я говорю, вот, например, бухающие люди, да, для них тут все привилегии. Все двери открыты везде. Буду рада, если кто-то мне там напишет, может, свою историю, как он переехал из Финляндии куда-нибудь. Потому что я в поиске, все еще в поиске, куда бы я могла переехать. Здоровье я свое нормально так ушатала за эти 3 года. Поэтому работа какая-то любая бы подошла, но не слишком, допустим, физически, потому что я так нормально подушаталась. Вот. Буду рада, если кто-то поделится своей историей, вообще своим мнением. Было бы интересно.